В 9 случаях из 10 это ремень генератора. Избавиться от такого неприятного шума проще простого. Сейчас я вам это продемонстрирую. Первое, что нам требуется, это идентифицировать генератор, чтобы, собственно, определить, где у него ремень. Вот это генератор мы видим, вот тот вот. А вот это, соответственно, ремень генератора. Здесь есть, чтобы натянуть этот ремень, нам надо расслабить вот этот вот болт, он фиксирующий, и тянуть вот этот болт, чтобы генератор чуть-чуть оттянуть. Ну а потом, собственно, зафиксировать. Вот мы ослабляем фиксирующий болт. Он фиксирует натяжной болт. Так, вот в принципе, я думаю, достаточно будет. Сильно не будем ослаблять его. И вот этим болтом мы тянем. Тянется по часовой стрелке. Так. Так, вот мы начинаем тянуть болт. Оп. Тянем и проверяем натяжку. Ну вот такая вот натяжка уже достаточно хорошая. Значит, больше мы не будем тянуть. Просто фиксируем, просто затягиваем наш. Этот болт нужно затянуть как можно лучше. Проверяем результат нашей работы. Как мы убедились, при заводе автомобиля свист отсутствует. Значит, мы все сделали правильно. Избавиться от свиста в двигателе проще простого. Для этого нужно просто подтянуть ремень генератора. В идеале нужно поменять этот же ремень. Ну, как мы убедились, сделать это проще простого.